Где как по сердцу пилою звон стоит от комаров, где зимой в сырой землянке заметали вьюги нас, где по месяцу портянки не просохнут ни на час. В январе или в июле помни, волховский солдат, ты не просто друг воюешь, а за город Ленинград. От рассвета до рассвета постоянно помни, друг, сколько гордый город этот вынес горе, принял мук. Не пробьется враг голодный, не пройти ему нигде, не сгниет он в той болотной, торфом крашенной воде. И пойдет вперед к победе славный волховский солдат, что сейчас в болотах этих защищает Ленинград. Ленинград. 12 января 1943 года начался прорыв блокады Ленинграда. Операция получила название «Искра». После тщательной подготовки 67-я армия Ленинградского фронта нанесла мощный удар с запада на восток. Навстречу ей пробивалась 2-я ударная 8-я армия Волховского фронта. Еще три залпа по сволочам. И ровно в 11:40 вливаемся первыми из волховчан в горящий первый поселок. Наступление поддерживали огнем корабли, береговая артиллерия и авиация дальнего действия. Бою! У «Искра» негаданных встреч вспыхнуло слово «далече». Все ярче и шире русская речь разгорается нам навстречу. 18 января войска Волховского и Ленинградских фронтов соединились. И там, где разгромлены замер тот, хоть памятник стать над ними. Пикерит волковцу, руки жмет. Целуется, не разнимешь. Москва. В последний час. Успешное наступление наших войск в районе южнее Ладожского озера и прорыв блокады Ленинграда. Ура! И прямо на улице фляжки с ремней срываем мы светлым утром. За нашу победу, за память о ней на празднике пьем трехминутно. Вышедшие на улицы и проспекты горожане ликовали. Рано утром 19 января город и герой был украшен флагами. Еще раз целуемся, время не ждет. Боевые порядки выстроим навек неразлучные, вместе в поход до последнего вздоха и выстрела. Встречаться приходится, но уж когда довелось, вспомни, что было, и выпьем, как водится, как на Руси повелось. Вспомни, что было, и выпьем, как водится, как на Руси повелось. Здесь с нами вместе семья ленинградская, с нами сидит у стола. Нет, за нас Запад гнала. Вспомним, как русская сила солдатская нет, за нас Запад гнала. Так и закончилась операция «Искра». Это была первая искра победного пламени, который год спустя испепелил захватчиков, осаждавших Ленинград. Друг, товарищ, там, за Ленинградом, ты мой голос слышал за кольцом. Дай мне руку. Никогда не повернем назад. Мой сынишка ленинградец.
спит, не зная, как сегодня счастлив Ленинград. Ты знаешь, ты помнишь, подруга, хоть память о том тяжела. Жестоко военная вьюга, по улицам мертвым мила. Мы горечь потерь без остатка и вспили до самого дна. Ведь мы же с тобой, ленинградки, мы знаем, что значит война. Ведь мы же с тобой, ленинградки, мы знаем, что значит война. Салютов рассыпятся искры, свой шаг ускоряют года. Под небом просторным и чистым все краше встают города. Пусть внуки уснули в кроватке, ведь детям нужна тишина. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы помним, что значит война.